Ну, тут в ходе разборки обнаружилась еще одна чудесная вещь. Смотрите, здесь нет фундамента. То есть, не знаю, как здесь насчет ленты, а вот серединка, на нее опирается много чего. Вот. У нее нет фундамента. То есть, здесь было как? Не знаю, что внизу. Здесь засыпан песочек, как можем видеть. А на песочке вот газосиликатные блоки. И дальше на газосиликатные блоки еще насыпана песочка. Вот видите, здесь выгреб я. Да? И на эти песочки уже укладывался кирпич, кладка. То есть, ну вы понимаете, да? Что, ну, есть халтура, есть неаккуратная работа, есть по-быстренькому сляпал-стяпал. Но отсутствие фундамента и кладка печки без фундамента, ну, я не знаю, как это назвать. Ну, это просто издевательство, наверное, над заказчиком. Скорее всего, будет верное слово по этому поводу. Ну, то есть, вот, песочек, газосиликатные блоки. На блоке песочек, и там для выравнивания с лентой. И дальше идет кладка туда. Если бы на нее опора не шла, ну тогда, конечно, нет проблем. Но на это же идет опора. Вот. Так вот. Вот такие есть работнички.